Раніше кожен хто хотів продати свою квартиру, мав іти в БТІ, замовити технічну експертизу і чекати її. Потім треба було отримати витяг із реєстру з ним до нотаріуса, там укласти відповідні угоди, з якими знову йти в БТІ, аби зареєструвати право власності. З нового року потрібно вже навідуватися лише в одну інстанцію: до нотаріуса державного чи приватного, у якого додалося чимало ненотаріальних клопотів. Після змін законодавства на ринок нерухомості вийшла нова служба державна реєстраційна та виокремлено спеціальний суб'єкт реєстрації майна Нотаріат. Вони не є конкурентами, адже мають різні функції. Нотариус занимается регистра... регистрацией только если это связано с нотариальными действиями. То есть если человек э, захотел оформить наследство, захотел оформить недвижимость каким-то другим образом, он приходит к нотариусу, и сразу нотариус делает переход права собственности, сразу в этой системе самостоятельно. То есть у человека, у человека, естественно, проще намного стало, в том плане, что не нужно ходить два раза или даже в три раза в БТИ. У регистрационной службы э, функции регистрации первичной, то есть это вновь возникшего права собственности с 1 января 2013 года. Регистрационная служба делает регистрацию старых документов, которые были до 2013 года, если человеку не нужно делать сейчас никаких нотариальных действий. То есть просто вот у него возникло такое желание пойти зарегистрировать в новом реестре. свій документ право власності. закон зобов'язує державну службу виконати реєстрацію упродовж 14 днів. Нотаріус, який по суті перетворився в єдине вікно для угод з нерухомістю, має це зробити за один день. Не обов'язковість подачі технічного паспорта квартири чи будинку ускладнює роботу нотаріуса бо існує ймовірність припустити якісь важливі моменти. Может быть, какие-то там такие нюансы, которые, например, тронули какую-то стенку, которая не нужна, нельзя было тронуть несущие или что-то. Мы этого не видим, нотариусы. Тому Ахевси наполегливо его радить, да своим клиентам быть уважными и ответственными. Это все ложится на покупателя, то есть мы рекомендуем настоятельно, потому что все равно в конце концов человек столкнется, покупатель, с тем, что это будет его проблема потом, если там была какая-то незаконная перепланировка, потому что он купил, он власник, собственник, то есть, естественно, со всеми вытекающими последствиями. Наталья, как сапер, если она зашибся, мы не имеем права ошибаться никак. По своей сути, нотариат в этом и заключается, чтобы мы делали все возможное для того, и невозможное для того, чтобы не было спора у граждан, чтобы каждый вышел довольный и был защищен, что он имеет на руках нотариальный документ, который его защищает в будущем, и никто к нему никаких претензий не сможет предъявить. Что мы сейчас, ну... Поставлены в такие условия, что мы действительно собирались каждый день с 1 января для того, чтобы решить максимально, чтобы граждане были защищены. Кроме всего прочего, у нас собирают еще наше управление юстиции, Харьковской областной, ну, как бы пытаются они в связи с несовершенством законодательства выработать какую-то практику на основании того, что уже приняли в законодательстве. Ну и мы, конечно же, между собой тоже решаем этот вопрос там, относительно наследства, как выдавать наследство. Как это ускорить, максимально э, сделать так, чтобы людям меньше было ждать, меньше ходить по инстанциям и так далее, и тому подобное. Про все минусы и та плюсы, про все узкие и та специфичные моменты каждой индивидуальной ситуации можно дознать и у фахивца, у нотариуса. Консультацию вы отримаете бесплатно. Чтобы на консультацию приходили не только люди, которые продают, какие им собрать документы, какие у них должны быть сроки этих документов, а и покупатель. Покупатель он сейчас несет ответственность за то, что он приобретает и очень большую ответственность, поэтому пусть он тоже приходит на консультацию к нотариусу и получает полный толковую информацию, которая ему нужна. Лозівські нотаріуси впевнені, що найближчим часом ситуацію законодавець врегулює.